Ребята, всем привет, с вами Саша. И сегодня я покажу, как горит костер. Смотрите, как костер. Такой вот костер я поджег. Я жду, пока он разгорится прям хорошо. Ребята, смотрите, как он уже разгорелся. Я положил туда немного бумаги, дровишек. И он, смотрите, как разгорелся. Вот такой вот костерчик. Ребята, гляньте, как он уже разгорелся. Я подождал, подкладывал дровишки. Гляньте, как он разгорелся, классно. Сейчас еще вот дровишки подбросим. Все. Может, какие-то листиков. Ой, мимо. Вот листик. Чик. И вот такой вот костер. Ну, ребят, я уже подкладываю бумагу последнюю. Сейчас кину еще там что-то. Он уже догорает. С вами был Саня Пиксель. Всем пока.